Стелла из темного гранита со звездой, георгиевской лентой, объемными позолоченными цифрами и известными каждому словами Роберта Рождественского. «Люди, помните, какой ценой завоевано счастье» появилась в Сибае несколько лет назад. Обновленный архитектурный объект удачно вписался в ландшафт Парка Победы и стал еще одной достопримечательностью города. Ежегодно 9 мая здесь проходят торжественные события – возложение цветов, митинги. В этом году мероприятия, посвященные великому празднику, начались с посадки деревьев на аллее вокруг обелиска, в котором приняли участие ветераны войны, тыла, почетные граждане города. Таким образом, спустя десятилетия здесь будет маленький парк, состоящий из голубых елей, который будет напоминать о 70-летней годовщине Победы. Собравшихся поздравил глава администрации городского округа Халид Сулейманов, ветеран Великой Отечественной войны Игафар Гумерович Габбасов. Они отметили значимость проведения подобных мероприятий. Мы 70 лет живем не под мирным дымом. Благодаря героическому подвигу советского народа Великой Отечественной войне против немецких захватчиков. Наши люди погибали. Наши люди своей грудью закрывали амбразуры немецких фашистских войск. Одним из первых был наш земляк Матросов Александр и Миннегали Губайдуллин. Поэтому мы должны помнить, что люди, невзирая на трудности, жили там, где они обосновались. Торжественные церемонии возложения цветов сопровождаются минутой молчания в память о всех погибших в 1941-1945 годах. Минута молчания – знак почтения всем людям, отдавшим свои жизни за то, чтобы сегодня у нас над головой было мирное небо. А возложение цветов к памятнику – это особый ритуал. Каждый, кто приходит сюда, вновь и вновь переживает тот внутренний трепет, который не сравним ни с чем более. День памяти, день скорби. Священный день. Наверное, мы все в эти дни становимся немного другими, забываем о распрях и противоречиях, сплачиваемся, понимая, как хрупок мир, который защищали наши деды и прадеды. У меня у самого дедушка воевал в этой ужасной Великой Отечественной войне. Ишмухаметов Хасан Лукманович. Участвовал он в Курской дуге, где подбил пару танков и был ранен, госпитализирован. Но тот дух участия дедушки, о котором он рассказывал, как люди, не щадя себя, своей жизни, вкладывались, как они переносили эту боль и шли вперед, несмотря ни на что, из метра в метр. Каждый сантиметр, клочок земли они пытались не отдать, а отбить у врагов. Дедушка мой пропал без вести по линии матери. По линии отца дедушка воевал, так что мы имеем прямое отношение к победе. День Победы – это великий праздник. Спасибо нашим ветеранам, они завоевали мир. И сегодня поистине такой великий праздник, 70-летие, отмечает весь мир, вся страна, Россия. И в этот великий день я хотел бы поздравить всех ветеранов, пожелать им всем крепкого здоровья, счастья, удачи и также поздравить всех горожан с этим великим праздником, Днем Победы. Действительно, наш общий долг – помнить о погибших на полях сражений, не оставлять ныне живущих ветеранов без заботы и внимания. Их жизнь – нравственный ориентир для молодежи, для всех поколений и жителей нашей страны. Елена Афанасьева, Гульхамитов, Дамирхай, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.